Terima kasih telah menonton! Рада, дорогая сестрица. Очень я расскажу тебе она нашем Не надо мне ничего рассказывать. Вот что я вам скажу. Вы, мой дорогой брат, всегда отличались упрямством, от а вы были не всегда правы. Я очень рада, мой дорогой племянник, что вы так улучшены в чтении. Но у вас нет друга, а это уже плохо. Дорогая тотушка, что мне -то, -то искать друга, следите за чем, а? Как знать, искать знать. А давайте пока решать так сегодня на балу принц будет добрый и приветливым. И может быть какая-нибудь девочка приглянется ему. самая умная, самая добрая, самая красивая. И я обещаю, что ровно в полночь эта елка взлетится сказочно красивыми и разноцветными огнями. И каждый гость может загадать желание, которое непременно. сказки не верю, но попробовать пожалуй можно. Уже съезжаются гости. Принц, встречайте.